глину и вот так вот и чуть-чуть пристукиваем, совсем чуть-чуть. Что-то у меня не получается. Почему? Все у тебя получается. Так. Теперь берем большой пальчик, вот этот вот, и вот сюда вот в центр нажимаем. Давай, давай. Нажимай на мой пальчик. Что, единорога? Да. Что, не похоже, что ли? Чуть-чуть не похоже. Это будет сначала кружку делаем, потом кружки сделаем ручку, а потом уже единорога будем наклеивать. В 3 этапа будем работать. Мы Корову, что ли? прикрепим рожек, сделаем ему челочку, ушки и глазки. Давай вот здесь вот прикручивай по бокам. Так. Да, крути. Угу. Ой. Не сильно. Нет, нормально. Что-то у меня уезжает. Так, ты только аккуратно делай, не так. Смотри, вот здесь вот примяла, затем рядышком примяла, еще рядышком. Сильно не крути. Давай. Сделал, делал? Нет. Я убегаю. Будет Ну, не знаю. кругленькая или ровненькая? Кругленькая? Хорошо. И смотри, берем вот такую вот деревянную палочку, придерживаем этим пальчиком и неровности вот так вот заглаживаем. Поняла? Давай. Так. Да. Ой, прилепил. Не прилепляй. Осторожно по пальчику. Получается? Да, ну у тебя получается лучше. Сверху, видишь, появляются небольшие трещинки. Вот, держи губку, эти трещинки заглаживай губкой. Так. Да. Вот здесь тоже заглаживай. Правильно, правильно? Видишь, заглаживается. Вот здесь вот еще загладь. Вот с этой стороны. Давай тебе повернем. Трещинки просто быстро высыхают, а потом мы их с тобой не сможем загладить, поэтому мы их сразу заглаживаем. Как только увидишь трещинки, сразу бери губку и заглаживай. Видишь? Красота какая. Что-то мало. Мало? Еще смочить? Губку нужно просто очень хорошо выжимать, чтобы с нее совсем-совсем не капало. Я тебе буду помогать. А потом помоешь. Эта глина, она очень хорошо отмывается и отстирывается тоже от вещей хорошо. Все. Если вдруг одежду замараешь, не переживай. Угу. А ты уже работала с глиной? Занималась? А с пластилином дома занимаешься? Получается у тебя? Не очень. Не очень? Глина у тебя хорошо вроде получается. Она же пришла. А, только сильно не тончи, только
только замазать надо. Все, отлично. Давай я проверю донышко. Удобно будет в ручках держать? Попробуй вот. Как обнимать, если ее. Приятно держать? Да. Оставим такую форму? Ну что, теперь займемся ручкой, наверное, да? Так, Ручка, хвост. И копытка. ручка хвостик будет? Как у лошадки такой хвостик? Так. Надо Мам, подумать, потом как ее дашь сделать тогда. посмотреть? Конечно. Спасибо. Так, теперь давай вот эту досочку мы чуть-чуть подвинем, чтобы не повредить кружечку нашу. Так, давай, раскатывай. Мы слишком тонко договорились. Я буду смотреть. Это ж тебе не тесто. Длина она пожестче. Так, давай чуть-чуть перевернем. Так, давай. До конца доводим. А потом что делать? Сейчас будем с тобой намечать хвостик и вырезать ручку. У нас же будет ручка в форме хвостика, я правильно понимаю? Этим? Ты хорошо рисуешь, Ева? Да. Хвостик сможешь нарисовать? Этим? Нет, нет, смотри, какой раз хвостик. Сможешь такой нарисовать? Да. Сейчас я тебе дам палочку. Вот такую. Вот. Смотри, ты, чтобы не дырявить, вот так вот легонечко сначала нарисуешь хвостик, да? Там свадьба или день рождения у кого-то. Там праздник 23 февраля. Ты папе сегодня сделала подарок. Да. Завтра будем поздравлять. Это уже завтра, да, 23 февраля? Это уже завтра 20:30. Все? Так. Ну-ка, давай примерим. Вот так вот он будет. Да. Ой, здорово. А это и что? Да. Я трус. Сейчас еще Вот. Забирай. Забирайте. Забирайте. Возьму. Давай. Нет, я занимаюсь красотой. Какая-то либо тюль, либо еще что-то было. Принт сделан. Прокатанный. Сходить за этой звездочкой, чтобы принести. Мама, я с тобой. Пошли. можно, в принципе, взять сюда образцы, чтобы смотреть на них и делать такие. Пошли покажу. Так, сейчас я сначала сделаю снегу. Не подходит. Какая же нам формочка понадобится? Это сильно большая. Можно уравнить ее. Уравнить, да. Красиво. Ой, нет. Пока не мерит. Сделаем вот такие штучки. Ой, что-то у меня не получилось. Я вот с этим местом не очень представляю. Это клей. Ну, это жидкая глина, она как клей выступает. Я челку буду мазать. Хорошо, Маш, чтобы насечек не было видно. Вот так вот, смотри. Все. Да, молодец. Теперь Куда смотри. кладу? Давай вот сюда. Теперь, смотри, берем челочку и клеим. На, бери. Беру. Давай, вот сюда клей. Чуть-чуть вот так вот. Да? Намазала с клеем. Не переживай. Давай, прижимай пальчиком. Так, все, молодец. Что же мне выбрать для формы?
Еще. Мама, дай мне, пожалуйста, коробочку. Спасибо. Пожалуйста. Возьмем эту. Зачем? А покажу, зачем? Чтоб красоту делать. Ой. Ты сначала выдави их, пупс, а потом Мама, за красоту как хочу, так и делаю. Я же говорила. Вы совсем ничего не понимаете в красоте. Ну да, это уж точно. Красота – это очень красивое дело. Вот мы делаем красиво, и ты. Но если вы смеетесь, это некрасиво, конечно. Мы делаем пока что Вика делает. Зайчонок, давай она выдавливай, и это... Мама, я тебе говорю, я делаю снегурочку. Хорошо, Объемную. делай. А мне вот такую штуку еще можно? Рассказывай. Дошку? Да. Такие узоры хочешь поделать? Смотри, как серебристо и ребристо. Серебристо и ребристо. Я тебе тут тренер, и ты должна повторять за мной. Поняла? Да, конечно. Повторяй за мной. Вторая такое серебристое и ребристое. Бери такую. Я маме дала. Ну, это принимайте ваш критичный взгляд. Видишь, как красиво? Что это? Ну, я тебе покажу. Ну хорошо. Чтобы А ты снегурочка просто была будешь красивая. заниматься? Нет пока. Нет времени. Делать. И штамповать. Ночью только уезжать, наверное, будем. Смотри, у меня звезда на камере горит красненькая. Так. Палочку возьму. Ой, не так. Она большая. Вот, кисточку возьму. Ой. Мам, тебе не летит? Чего мне? Не летит? Нет, все хорошо. Так. Можно? Что? Кисточку. Ну ладно, даже не буду спрашивать, что ты делаешь, ты потом скажешь. Каталочек. Вам нравится? Что именно? Вот это. Где здесь снегурочка? А, это шапка снегурки. Да. Так сразу и говори. Ну А хорошо, снегурки-то это тут нету. волосы вообще-то. Ну, ничего тогда. Это волосы. Ну как себе? Это этот, как его, кокошник? Снегурки. Нет, это волосы. Где? Вот. Снегурки волосы. У Леши на ресепшене лежит, потом Саша вам оставила. Формочка. Я делаю тесто. Расплющиваю. Мам, тебе еще что смастерить? Снежинку с руками? Снежинку и этот... Мне скажешь, и тебе сердце-то, как я и не увидела. Подожди. Расплющиваю. Ой. Это совсем дрябая. О, хорошо. Стоять! Так, нужно загнуть. О, и еще поколотить.
Так. Скалку, пожалуйста. Скалку. Скалку. У меня нет скалки. Пожалуйста. Спасибо. Ой. Ой. Только бы на мою девчонку не заразить. Петя заглажу пальчиком. Сердечко будет очень модное. Так, дайте мне нож, пожалуйста. Вот он. Уберите тесто. Вини тесто. Обезьянка. Вот компаньонка. Вау, как красиво. И чуть-чуть тут подгладим. Уберем остаточки в сторону. Можно у тебя взять деревяшечку? Можно. Палочку? Я пока этим занимаюсь. Фу, сейчас подравним. Ну, конечно. Смотри. Очень красиво. Еще на той ресничке. Все, давай хвост будешь сама придумать. Хорошо. Сейчас подравним. Нужно убрать на минуточку. И Ему еще надо приглашена. улыбочку нарисовать. Тебе не кажется, что он без улыбочки какой-то? Да. Не такой. Да, не такой. Нарисуешь у него? Очень красивая кружка получилась. Где будет улыбочка? Вот здесь вот где-нибудь? Да. Вот так вот, да? Вот, например? Да. И вот такие не заводчу. Не знаю, на, нарисуй сама. Какой ты хочешь улыбку? Только не глубоко. Хорошо? Все, выше уже не надо. Подожди. Оп. Хорошо. Ой, что там у меня не похоже. На сердце совсем ничего. Дай-ка. Я думаю, тут у тебя есть свечка. Та-та-та-та-та-та. Ну, смотри, как прекрасно рассказывает. Очень классно. Как? Тебе не кажется, что тут толсто? Нужно подумать. Туда. Все. Сердечко готово. Класс. Ура! И чем дырки делать? Морские звездочки она делает. Сверху делайте обычным таким вот стеком, продырявливаете и лишнее просто убираете. О, поближе. Поровнее. Еще ровнее. Чтобы красиво получилось. Сначала продырявливаете, да? Потом вот здесь вот остается лишняя глина, вы ее просто убираете, чтобы был ровный кончик, чтобы... Замазочку, пожалуйста, чуть-чуть. Давай. Нужно красиво, чтобы получилось. Без этих пятен я просто сделала, чтобы пока не было ничего возможного. Сейчас уладим. Ямки все. Чуть-чуть еще смочить. Да, с другой стороны пользуйся. Она Ой. же смочена. Ну, чтобы чуть-чуть дырочки были подледенеть. Пожалуйста, еще смочи.
следующий раз приедем, что делать будешь у меня? Ну что захочу? Ну, что ты Мышки друга сделаю. мышки друга? Вы у нас уже занимались? Или нет? Нет, первый раз. Можно будет сделать какое-нибудь блюдечко к твоей кружке, чтобы у тебя был набор. Ну давай такой же. Ну я же сама собой занимаюсь. Если у меня времени не будет, мы уедем без моей Снегурочки. Ева дизайнер. Она дизайнер. Я, видимо, исполнитель. Ева, смотри. Вот так вот нормально ручку? Вот Да, так вот. да. На, маш хвост клеем. Хорошо. Хвостик. Ну, не сам хвостик, а вот где насечка. Ага, вот здесь. Вот тут. Вау. Все. Молодец. Давай, еще, пожалуйста. Хорошо, вот тут. Я возьму это на пару минуточек. Как красиво. Ты до конца не про... Ты хочешь до конца прорезать? Ну, Что это у тебя будет-то? Какая функция будет нести? Что это будет? я тебе потом покажу. Куда ты это денешь? На елку повесишь? А мы эту глину с собой в мешочек возьмем. Можно? Которую? Ну вот остатки. Кстати, Кстати. я сейчас их замажу. Мне специально нужно их сделать, что получилась красивая Снегурочка. На маму. И Тебе понравилось, солнышко? А, родная? Что ты сделала сегодня? Расскажи, пожалуйста. Снегурочку и единорожку. Приедем сюда еще раз? Да. Давай я тебе с единорожкой сфотографирую, давай? Давай. Конечно. Помаши маме ручкой. Ура! Это что у тебя? Единорожка кружечка. Кружечка-единорожка останется сохнуть, да? Потом раскрасит ее, да? Я обожгу.